У меня такая коллекция мотоциклов. Таких вот. Вот здесь мотоцикл на ножке стоит. У него тут номер есть сзади. Написано Триумф. Здесь мотоцикл Полис. В нем тоже есть номер. ПМ 105013 там номер. И тоже на ножках. А вот Hot Wheels. Его ставить надо так. Если у него есть ножка, надо его ставить вот так вот, а не вот так. Ну, в общем, такая коллекция моих мотоциклов. Все, давайте.